Здравствуйте, уважаемые телезрители. Сегодня мы возьмем интервью у нашего посетителя. Как вас зовут? Говори, пожалуйста, как вас зовут? Ой, забыл. Саша. А маму как зовут, Саша? Маму зовут Женя. Саша, а зачем вы сюда пришли? Мама, зачем вы сюда приходили? Играться. Играться? А где вы уже были сегодня? Дома. Дома были? А здесь где были? Потом. В милиции были, да? На почте. Саша так не будет слышно. Держи, Саша. Нравится, Саша, тут? Скажи, как тебе нравится здесь? Говори. Машину водил. Машину, Машину водил. А где еще был? Коровку видел, да? Не слышно. Коровку видел, да, Сашунечка? Да? Было на шоколадной фабрике, да? А знаешь, какой сегодня праздник? Масленица, знаешь, такой праздник? Не знаю. Мама, знаете такой праздник да, А что надо на Масленицу кушать? Блины. А Саша любит кушать блины? Сегодня утром что кушать? Саша, не... Расскажи стишок. Расскажи. Пойдем. Ну хорошо. Тогда помахай всем и передай привет своему папе. Хочешь? Или бабушке, или подружке, или другу? Помахай всем и скажи большой привет.